Вертикальный проводной пылесос Дирма занимает достойное место в категории цена-качество. Такой пылесос хорошо подойдет для небольшой однокомнатной квартиры, студии. Он действительно мощный и эффективный. Также его можно использовать как и ручной пылесос, чтобы собрать крошки, почистить диваны. В комплектации специально для этого имеются дополнительные насадки. Этот пылесос прост в использовании, удобен и легко очищается. За стоимость 3000 рублей, даже меньше, это великолепный вариант.